Расскажите, пожалуйста, есть ли у современных печей так называемый зимний и летний вариант протопки? Скорее всего, все-таки у современных печей такого варианта не существует. Существовало у кирпичных печей, у которых присутствовал так называемый тепловой щит, достаточно большая кирпичная стена, которая прогревалась дымовыми газами, в том числе для зимнего времени. Ну а летом старались уменьшить нагрев помещения, перекрывали этот тепловой щит, отправляя дымовые газы напрямую в дымоходную трубу, в частности для того, чтобы готовить без особого нагрева самого помещения. Современные печи все-таки греют всегда, только вы их растопите. Причем, чтобы готовить на современных печах, наоборот, необходимо будет их эксплуатировать в достаточно активном режиме. Тем самым будет усиленный прогрев помещения. Подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.